Нет, вы думаете, что я здесь деньги получаю за то, что я сижу просто и с Жаночкой обсуждаю других базарных баб? Нет, дорогая моя. Если тебе будет грустно, приходи туда, где провожает пыльца. Если тебе будет пусто, не забывай меня. Если тебе будет грустно, приходи. Это мне не нравится. О, сосиски в тесте, мои любимые. Ёлки-баталки. Пожалуй, я возьму. Вот три пачки. Прямо моя слабость. Вы употребляли сегодня? Выживай наряд. Водитель не в адеквате. Спать – это вообще что-то невероятное, честно говоря. Я бы всю жизнь спал. Я бы спал и спал, пока не сдохну. Просто спал бы и спал. Просто какого-то хера организм сам просыпается в один момент. Подсказать что-то, женщина? Нужна подсказка? Надо спать, чтоб котом огромным и толстым стать. Кушай, моя лапочка, мой дурачок, для тебя в духовке жарится хам. Подсказать что-то, женщина? Нужна подсказка? Кто ходит в гости по утрам, тот поступает мудро. Известно всем тарам-парам, на то оно и утро. На то оно и... Баю вам обязательно по дому в этот час. Тихо-тихо ходит для... Нормально. О, нормально. Софочка, покажи резиночку. Подумай, подумай, мой малыш. Да, правильно, умница моя. А теперь скажи, уа-а-а. Умница моя беленькая, получай вкусняшки. А мне по фэншую на твои. Дом, в котором я живу, называется дом. Хочешь, я тебя с тобой возьму, а хочешь, разваляю дом. Я подарю тебе кота, я научу его. Другие не влезут, а мой влезет. Гляди, пятачок. Ой, выходит. Thank you.
записывайся завтра с утра в институт Склифосовского, и пусть тебе сделают лоботомию головного мозга. Не подходи ко мне, я обиделась, я обиделась. Раз и навсегда не подходи ко мне. Я сегодня не поседа, я ракета, я торпеда. А ну канай туда! Точно, канай. И пусть канает отсюда, то ему рога подшибаю, пасть порву, моргал и выколю. Всю жизнь работать на лекарство будешь. Хочет поработать? Я! Подождите. Цементный завод? Я! Погрузка угля? Я! Уборка конюшен? Я! Кроме того? Я! Да подождите вы, гражданин! Сегодня ночью я опять вставал, за эту ночь я 5 кило набрал, мои в спортзале достижения. На дорожке ковровой при полном параде соберутся все голливудские щечи. Есть в моей жизни кот, он поселился в моей квартире и здесь очень нагло живет. Думает кот, что он крут, думает кот, что я слаб.